собирать. но ну, так честно скажите, ну что вы значите в России? Члены сухобезводницкой церкви, ну что вы значите? Ну граждане страны, ну почитают вас, администрация вас почитает, где вы работаете. Ну в политическом, или в экономическом, или в социальном положении, ну что вы значите? Но вы есть очень важные. Вы есть камни в Иисуса. Живые камни. И вот Бог начал собирать эти камни. И вы помните эту историю, я не буду задерживать, может уже прошло пять минут. Был положен последний, двенадцатый. Число поля Израиля. И дальше знаете, что было? Дальше была жертва. Дальше, чтобы развеять сомнения людей, вылито Два-три раза по три ведра воды, дальше была положена жертва, а потом был голос Человека Божия. Господи, я сделал все! И было чудо. И я верю, что это будет не только здесь, но по всем местам, где только будет сделано все по слову Господа. Пусть вас благословит Господь, братья и сестры. И унимайте, вы есть эти камни, которые первый взял Бог и начал сооружать этот величественный жертвенник. И на нем будет слава для нашего Господа. Пусть вас благословит Господь. Я больше не буду говорить, я так смотрю, мои члены и там стоят, и там, и там, и там, и там, и кругом. И я благодарю Бога. Благодарю Бога и благодарю вас за то, что вы стали на, этом хор... на этой горме... горе, горе корнил. Образно говоря, этими камнями, с которых сооружается жертвенник для Господа. Только сделайте все по слову Господа, и вы увидите славу великого Бога. Пусть благословит вас Господь. Аминь. Правда, подводила может... вот итоги работы. Ему слово. Да, Господь. Я думаю, що ми сьогодні чули про те, що воля Божа звершається. І ми дякуємо особливо нашим Наші брати, які, молоді брати, які були учасниками в тому, що Бог звершився. І я дякую Богові сьогодні, що Бог дарував руками наших братів довершити те, що почалося будівництво церкви на цьому місці, нашими братами, нашими старцями. Нашими братами, які заклали підвалені цього будинку молитви. І я вдячний Богові, що Бог дарував нам, як нашим братам із Луцька, з Ковеля, які завершували, які довершили цю працю, які начали наші брати, нехай Господь Бог вас благословить. Амінь. Амінь. Церкві Христянна Іванська по Херсонській області брат Бабійчук Александр. Прежде всего, дорогие друзья, братья и сестры, я хочу вместе с вами в этот особенный день для многих из, из нас сказать слава нашему Богу. А -а -а -а. Это день, который мы ожидали, день, который много значит для нас, день, который говорит сегодня много. Я хотел бы, как бы поздравить вас этим днем и прочитать место из Евангелия Марка, вторая глава. Через несколько дней... Опять пришел он к Капернауму. И слышно стало, что он в доме. Тотчас собрались многие, так что уже и у дверей не было места. И он, то есть Иисус, говорил им слово. Дорогие друзья, этот эпизод из жизни Иисуса Христа навсегда оставлен на странице Писания. В, в городе Капернауме были разные здания, были богатые дома, где жили очень известные люди. Были бедные дома. Были дома, где было очень много искусства. Но здесь евангелист Марк говорит об одном доме, куда вошел Иисус. И здесь написано так. И слышно стало, что Он, то есть Иисус, в доме. И с разных мест люди стали сходиться к этому дому. И если читать эту историю, то мы можем увидеть, что было столько много людей, что нельзя было уже войти в этот дом. И Иисус говорил Слово. Достоинство этого дома – это не внешние какие-то особенности, это не архитектурные какие-то изыскания, но в этом доме звучало Слово Иисуса Христа. И когда люди слышали это Слово, они открывали свои сердца, они чувствовали, что это Слово живое, они чувствовали, что это Слово проникает в их душу, оно проникает в их жизнь, оно изменяет их. Дорогие братья и сестры, вы знаете, для меня, для меня этот момент, это очень долгожданный момент в моей жизни. Знаете, слово «сухобезводное» для меня очень много значит, хотя я первый раз здесь. Мой отец, не раз приходя после работы, немножко рассказывал о сухобезводном. В 1944 году здесь, в Горьковской тюрьме, он был осужден на 25 лет тюрьмы и 5, 5 лет поражения. И первый год здесь он работал где-то, я не знаю, здесь они валили лес, вытягивали его. Потом в следующие годы у него очень пошатнулось здоровье, он уже не мог работать на лесоповале, его поставили на, лесоп... на пилораму. Где-то здесь была большая пилорама, и там они эти бревна пилили. Это была тоже очень, очень тяжелая работа. Почти 10 лет мой отец был здесь. И каждый раз, когда он рассказывал о своем безводном, какая-то особая интонация звучала. Мне было это непонятно, почему он как-то инстинктивно об этом говорит, ну почти шепотом. И в моей душе всегда загадывалось такое желание, я когда-то должен быть там. Я когда-то хочу посмотреть, что это за место. Он рассказывал, как здесь проводили служение. В 45 году где-то здесь есть речка, в январе месяце служитель, который был также в тюрьме, они вышли на эту речку, прорубили лед, было очень холодно, был очень толстый лед, но он принял водное крещение. Ему исполнилось тогда 18 лет, он заключил завет с Господом. И в дальнейшие годы он служил Господу. До последнего дня очень жаль, он год назад ушел уже к небесному отцу, оставил нас. Но до последнего дня он служил Господу, Он нес эту весть, весь в И в моем сердце было это желание. Сегодня Господь исполнил. Я очень благодарен Богу. Очень рад, что вижу вас, дорогие друзья. И хотелось бы, чтобы вот это место, которое здесь я прочитал. И слышно стало, что он в доме. Пусть это будет слышно, что в этом доме, который мы сегодня посетили и отдали его Господу, пусть будет слышно для всех, что здесь есть живой Иисус, говорящий Слово, Слово, которое изменяет людей, Слово, которое спасает людей, Слово, которое направляет людей в вечное Царствие. И пользуясь этой возможностью, дорогие друзья, я хотел бы от имени нашего братства с Украины. А также, знаете, Бог позволил, я имею такое ответственное служение в библейском обществе. Мы печатаем и распространяем в Библии. Те Библии, которые когда-то конфисковывались, которые считались контрабандой, которые были запрещены. Сегодня, по милости Господа, мы издаем вот такие Библии. И мне на сердце положилось привести вот на эту кафедру э, подарить для вашей церкви, для служителя церкви. Вот эта Библия, это одна из таких хороших, Одна из лучших изданий, которые сегодня есть, Библия на русском языке, пусть это слово, не просто заради, ради того, чтобы она здесь лежала, но пусть это слово, сказанное однажды живым Богом, оно звучит на этом доме. И пусть многие люди слышат, что Он, то есть Господь наш, здесь. Слава Богу! А -а -а -а. <связано> братья и сестры пользуясь таким случаем, что вручают подарки Я все души, да. Было время, когда здесь конфисковывали люди, но Бог было время, когда мы слава Богу. Слава Богу. Служитель церкви Анатолий также хочет поручить.